Все, настроились. Так, слова все видно. Готовы? Приехали мы в горы под солнцем полежать, но Петр Николаевич заставил нас гулять. На водопадах были, на лошадях тряслись, за гривы их держались, и рысью мы неслись. И попы развалились, и ног у нас уж нет. Отлично погуляли, Николаичу привет. На перевал церковный мы по жаре пошли, но как мы не старались, до него мы не дошли. И Петр Николаевич нам сверху говорил, по списку собираясь, потратишь меньше сил. Мы были так упрямы, не слушали его, и с рюкзаком тяжелым нас в гору понесло. Достали сублиматы, залили их водой, но голод не проходит, и вид у них такой. Вдруг Петр Николаевич с улыбкой подошел и рассказал, что сделать, чтоб голод наш прошел. Добавьте помидоров, добавьте вы морквы, немножко посолите, немножко поперчи. Тушенки сколько есть, сгущенки сколько есть, немножко поварите и сможете поесть. То звезды наблюдая, то молнии в ночи, костер мы окружаем, задумчиво молчим. И Петр Николаевич, направив взгляд свой ввысь, пропел он, не стесняясь: как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.